Всім привіт! В цьому відео ми будемо грати колодами суперників в новому змаганні, яке вийшло. Але не в звичайному, а от в такому змаганні новому. Ми будемо, будемо починати з цієї колоди, а там подивимося, до чого нас це доведе. Ну, коротше, я в прошлому відео показував цю колоду. Казав, що експериментуйте, беріть, грайте нею. но... Но снова же таки тут можно играть. Как с эволюцией скелета, и и так можно играть с эволюцией пушки и мега рыцаря. Но цены так важно. Короче. Короче. Мы начинаем. Всем приятного, приятного перегляду. И всем тем, кто есть, приятного и смачного. Короче. Так, как я, я иногда люблю казать играем без защиты. Так, ну, пока что... Пока что... Пока что трудно сказать. що то мені кажеться, що буде сложно гра, но ладно. Це не так важно. То, що у Челіка, що там у него було Рицар, валька, це вже два этих танк. міні танк Ще мига рыцарь. Наговорим я. То, що у нього є танки. У нього два міні танка і один танк. Для чого? Для кого він цю колоду создавав? Мені цікаво просто. Ну, ж точно не для себе. Мені кажеться, зі колодуй наступній каці проіграю. Просто по тій причині, що вона неграбельна, як на мене. Знову ж таки. Тут складно сказати, іграбельна вона не. Ну, будемо дивитися, що де як. Ну, я скидую бревно. Роботи чуть-чуть тик, але нічого. Це не страшно. У него ещё и Ну, мне кажется, это уже проигрыш. Хотя, офигенно. Так, так скелетов кину. Может, даже не проигрыш. Ничего, ну, что, будем По ситуации. о Не, нормально. Мне нравится. А, нет. Теперь мне не нравится. Ааа... Блин, ну, Вальку так скинуть, что ли? Давай, духа. Давай, давай так. Фихер узнал. На арене уже две вальки. Тым часом. Он пытается меня пробыть, но у него это частично выходит. Скажем так, у него это не сильно выходит. А хотя я бегу снизу у него. По факту. Я ему снизу бегу. Я ему так, о, там потом у него по левому тавру пипец. У него по левому тавру просто капец. И он понял, что я его буду пушить, и теперь он будет дефаться. Ну, в принципе, это уже очевидно. Максимально очевидно. Вот так вот, давай-ка. Не стрелы не буду, я скину лучше муху, наверное. Я просто ролик не хотел затягивать Я а тут походу Тут походу будет винду уже долго. Ого стрелы Так духа Мегарь Стрибневин сука, не стрибнем Так ладно Мегамуха спасай Ой-ой Пипец, жопа. Жопа, жопа. Жопа, попа. Ой, ой, что шо да шо ты начинаешь, чел? Ну ты понимаешь, что ты забрал колоду, какой играть невозможно. И ты еще тут возмущаешься. Ну ты просто гений. Что я могу сказать? Гений мысли просто. Вин забрал неиграбельную колоду, он еще и возмущается. На кого он тут возмущается? Я не могу понять просто. Я не могу понять, на кого ты возмущаешься. Чел, ну... Научись играть. Для начала. Как минимум. Как минимум для начала научись играть. По-нормальному. Потом уже... Наверное, на инших бузи. Ну реально. Играть только не умеющие на других бузить. Ну вообще что. Там просто толпа. Окей. Что закидывать его стрелами? Я не дуже хочу это делать. О, ну все. В принципе, как я уже сказал, колода имба. Просто вот она имба жестко. Нею просто любую колоду выиграть можно. Даже такую. Так, я на у него там была колода. А, ох, йо. Не, ну это просто. Что это за говно? А. Ты знаешь, как сейчас сделаю? Я сделаю так. И уже будет нормально. У него вот тут можно... Ну и у колода тоже, кстати. Ну такая. 50 на 50 на любителя. В общем, играем. Я просто не что играть... С... смысла играть в эволюцией Пеки. То, что... Шо... Чего? Как минимум на то, о, О, господи. Ну, окей. О, мне как... <laughs> Ок. Окей. Мне так я говно тут подсунули. Ну, ладно. Ладно, я привык уже. Ок. Ууу, бандитки дошли, да шикардос. И у жалко валька не дошла. Ладно. О, так, мне кажется, тут мага надо скинуть. Ну то, как минимум то, что... О, что? Ой, ой. Вот все, кстати, плоховато. Ну ладно. Я урона пропущу сейчас кучу. А, нет, не так богато пропустил. Я только, я сильно дуже испугался. За счет того, что могу пропустить на гору. Ну ладно. Человек сильный голем мне цены должен нравиться. Вообще. Может, пара мегаря? Давай, Мегаря. Я угадал. Я как будто угадал. Что надо именно туда кинуть. То, что там будет его. Так, ладно. Давай. Блицаря сзади. О, Мегарь. О, е, Мегарь, спасибо. Ну, блин, ладно. Инферно должно сейчас спасти нас от эликсирного голема. То, что эликсирный голем это зло. чисто чистое зло. Не буду объяснять даже, не надо, что это зло. Я думаю, объяснять не надо. О, Валька дошла. Шикарно! Он тавр забрал. Так, ну, сейчас мне надо шо. Правильно, выкидывай. Это... Я очень я... сильно ошибся. Я ошибся так, как никогда не надо ошибаться. Вообще. Ок. Что это будет делать? Я это я... еще пеку не выставил. У него уже тавра нема. Это просто. Ну, я не знаю. Ну, ладно. Вся колода, в принципе, какой мы не пытаемся выиграть, в принципе, окей. местами но против такой я бы не советовал. ну потный проти против легченного такой такое дуже потна игра и именно из-за цього просто сейчас будем сидеть в дефе и все никуди не сувать ідеально просто ідеально шикардос в принципі що я могу сказать Ну, в принципе, реально. Вот пройти чужими колодами, это испытание, реально. Только надо поднажать хорошо, и тадишься все будет хорошо. Так, кстати, что там у меня по наградам? Ага. Фигня, золото фигня. Так, история боев. Эликсирным големом. Будем сейчас играть. Ну да. Блин. Не, я, я так оставлю. Давай, все, начинаем. Начинаем. Мне уже не терпится этой колоды кого-то выиграть. А может я их проиграю, кстати. Не, не исключено. Абсолютно не исключено. О! Так сходу. Брат, ну ты что? Ты что меня расстраиваешь? Я тоже сходу могу. Ага. Ну, только мне сходу так делать лучше не надо. Окей. Так, Мегари Сигма. Мегар Сигма, что я сделал? Ой-ой-ой. Да. Я лучше по не поставлю Вальку, я минимум то, что она будет танчить. Ух. Нет, стрелы не буду. Ракет, -раке все равно сдохла. Нет, бы мне не хотелось бы. Нет, бы не хотелось, она бы все равно сдохла. В любом случае. Там исход один для них. Так, ок. Давай. Ладно, фохер. Что-то... Настолько это хера урона за... Ладно, давай уже электрическую галембу ставить, что у него там. Так, ну... Что я могу сказать? Ну, я не знаю. Так ощущение, как будто эликсирного голема надо было по другой стороне кидать, да? Вроде, да. Давай, валька та, да, должна затанчить. Все. Не знаю, давай выпущем скелетиков, чтобы прокрутить цикл. О-о-о. Нет, это минус вышка. Мне кажется, мы даже проиграли. Мне кажется, мы даже проиграли. Потому что, я, если честно, все колоды с эликсирным големом для мене. Это... Просто. Я не могу ними играть. Тупо из-за того, что они грибни. Они реально грибни. Так надо было, наверное, скидывать мне там, де армия была. Хотя стрелы скинут нормально. Ну, допустим. Хотя не нафиг я допустим. Ну, вот у него тупо колода для дефа. Я так. Ой, ракетчицу неправильно поставил. Давай эликсирным големом можешь прокайтим. Я просто хз. Мага. Я, кстати, криво поставлю. Я так не хотел. Ну что, я и поставлю? Не, у него спиндек. У него спиндек. Ну, допустим. О, ты вообще хок. Вот. Ты у нас такие. Не, мне кажется, надо... Не. Нахер просто. Нема смысла дальше играть. Просто нема далі грати смисла. Нема грати смисла, що? просто у нього спамдек. Я, конечно, спамдеками вже уже виграв. Чи, точніше, Точнее, челоп з, пам деками. Я вже їх виграв. Ну тут прикол в другом. Кстати, що у нього за колодом? Може даже с ну спамдека таке. Може, зіграй. Чи може вже зака... ролик закінчувати? Не, давай ще катку. Уже с сией грибной декой. О, только я бы, наверное, сделав... Вот так. И все погнали. Так. Окей, у три скелетика. все Я уже понял. Я уже понял, что у него... Колода чуть-чуть... Тоже... Кто это я кинул? Вот... Откуда? Он и эти колоды. Мне просто интересно. Откуда? То есть у него шар, у него их скелет. У него... Я что там? У него вообще мне просто интересно. Давай Хога. Давай Хога скинем тупо в этот... Что я буду делать? Ты по... Серьезно, мне кажется целого шар, да? мне кажется, целого шара. У, -у, У, я там сколько сниз. мы почти минус вышка. Вот именно, что почти. Надо, чтобы была минус вышка. Надо, надо чтобы была минус вышка. Надо, давай армию ставить. Все. Давай этих стражей с центра. А, я Чел, ну, ё ладно. Насрать. Давай же так, ну, все равно сдался. В общем, пройти это соревнование колодами чужими можно. Но опять-таки, может попадаться нормальные, может фиговые, может вообще там попадаться такие, как мы выиграть не можете. Ну, это же на, на ваше усмотрение. Если вы можете играть чужими колодами, играйте. Но я предпочту играть теми, которые я создал. А может же играть мы не чужими за кадрами? Вот просто думаю. А ладно, это так. Мысли, а там поднимемся. В общем, до встречи и зустренимся в наступному видео.